прописи. Сашка, высунув кончик языка, старательно выводил в прописи большую букву Д. Буква никак не хотела поддаваться. Упрямилась, выгибалась и норовилась бежать со строчки. Вдруг Сашка отшвырнул от себя тетрадь. «Что такое?» — скинулась читавшая в кресле мама. «Не могу, не получается». «Буква «Д»?» «Она трудная», — вздохнула мама. Она подошла к сыну и, положив руку ему на плечо, заглянула в тетрадь. «Вот это мне нравится. Смотри, сидит на строчке ровненько, и наклон у нее правильный». «Да!» Зато на остальные посмотри, их снова учительница все красной пастой подчеркнет. Саша уже несколько месяцев посещал занятия по подготовке к школе, и ему никак не давались прописные буквы. Мама пролистала пропись. Да уж, как же любит твоя учительница украшать прописи красным. Сашка, знаешь, я, кажется, придумала, как нам с тобой можно сделать твои прописи еще красивее. Мама вытащила из пенала ручку с зеленой пастой и аккуратно подчеркнула хорошо получившуюся у сына букву «Д». Держи. Подчеркни все буквы, которые у тебя получилось написать красиво. Ты сразу увидишь, сколько букв ты уже написал хорошо и тогда ты будешь собой доволен. А когда человек с собой доволен, у него появляется уважение к себе, и все у него получается все лучше и лучше. Договорились? Ладно, а Елена Анатольевна не рассердится? А Елена Анатольевна я возьму на себя, улыбнулась мама, ведь у нас с ней общая цель сделать твои прописи аккуратными, а буквы красивыми. А я думаю, зеленый цвет их намного больше украсит. А можно я и в начале прописи все красивые буквы зеленым подчеркну? Давай, вот увидишь, к весне у тебя вся пропись зазеленеет, улыбнулась мама.